І вы сами это понимаете. Любая ситуация, вы проїдете, любой ситуації. Осталось просто кріпить вас і все, Потому що ви людей буває. всі. Хлопці не стаються, йдуть тобою. Шесть дію. Це хлопці підемо, боротися будемо. За Україну, за рідні права. Хлопці піде. Ротися будемо за Україну, за рівні права, хлопця не знайомі, то бою ще й сніг, за да. хлопців Хлопці, підемо, боротися будемо, за Україну, за ені права. Все, падает, Майдан, Где Не знаю. надо вот так. А чё их не возьмут просто в кольцо? Просто в кольцо возьмите, да и все, чтобы они не выходили. А что это кто? А

can onde send some to

Считали, вы, вы А вы вчера или позавчера. Предыдущий глава, погоди, вчера Все переговоры, которые вел первый премьер, они сказали, они знали, что будут убить людей, поэтому они, я считаю, в этом были кровно заинтересованы. Зачем? Я приходит на Зачем? Для того, чтобы людей вынашивать на народ, да. это, вы скажете? всю правду. И вы, не понимаете а, Я даю ответ. сегодня где Вот сегодня всех поможет.

Абсолютно... Вот и все. Продолжить. А вы говорите тебя, что я не понимаю, и пошло что, с утра. Я... стоит и говорит, народ это, так... это природное явление, что каждый явление. Человек, человек стоит и говорит, народ так, я народ. Вот туда мы. Неправда, потому что я сейчас раз вам повторяю, что есть мнение и у вас своё у каждого Мы оставим свою точку зрения, вы оставите свою точку зрения. Спасибо, брат, собой. куда вы <как> ят> <к> ят> общее, да. я часто и мнение, мнения общего мнения народа. Правильно? это А где интересно? И что они это самое...

何

Да что? Так ты является, да, байдан тоже стрельно за телефон. Хорошо, это за фото. Вот не знаю. Вот такой функций. только за два подвижных танка. Или за 10, -15, или 15 уничтоженных солдат. Честный, ливий, за... Нужно, надо на <свеч> Ты воевали и да, все вот, такое. То ленточки сняли и посмотрели. Приказы потом до 9 мая. Повязывают на бутылке. А ты знаешь, что сказал Путин? Мы без украинцев могли Россию выиграть, Помнишь? Да. У меня такой.

И никто не знает, чем это раз мы мы, да, хотим -то выборов парламента и президента. Вот да. это самое. Заход И заходы, китай, это на абсолютно нормальные заходы. требования. Да. В любой стране политический кризис. Вот недавно даже да. в той же Чехии. если, ваш, если, если, если вам есть, вам если вам есть противостояние выстрел. между какими-то политическими силами, то они решаются исключительно на выборах. если я думаю, считаю, что он народно избранный президент, то пусть придет на выборы и народ подтвердит, есть у него мандат дальше керувать, или нет мандата дальше керувать. И Верховная Рада тоже ничего страшного с ними не убудет, если они сходят на выборы, и народ подтвердит, легитимные они дальше, или не легитимны, Потому что власть, власть, как народу, по концепции. вообще. какой вопрос. Вот за это мы не стоим. И ничего такого страшного в наших требованиях нет. Потому что если за Януковича будет народ, то его снова выбор. А если народа за ним нет, то и занимать он это кресло не имеет права.